Итак, застучал непонятно что, пока у движка Ford Mondeo дизель. Газку даешь, стук уходит. Итак, ребят, починил своего Форда. Хотел бы вот рассказать, может кому-то будет интересно. Начался у меня звук, у меня Ford дизельный, вот начался звук мотора, как бы похож быть стал на бензиновый, когда особенно на разгон, ну, на ускорение даешь ему, он начинает прям подвывать так хорошо. Я сначала как-то не придавал значения, думал, это как бы хер с ним, пройдет все. Потом началось, как будто уже такой звук, как будто сечет труба. Полез там, начал, короче, искать дырку в трубе. Ничего как бы не нашел. Там все патруги поснимал с турбины. Ничего не помогает. Потом все дело перешло в стук. Вот. Поменял шкив коленвала. Не помогло. Ребята начали там с сервиса. Работают ребята знакомые в сервисе. Начали приговаривать. Это где-то шатун стучит. Это там кто-то коренной там провернул. Кто-то это. Но стружки ничего не было, не обнаружено. Но я решил перед тем, как отдавать ее в сервис, чтобы как бы на бабло меня не поставили, сам убедиться, что у меня стучит. Ну, снял поддон. Вот. Ну а дальше все видно будет. То есть снял поддон, проверил, обнаружил. Ну и после этого уже отдал в сервис. Потому что сам коробку как бы снимать тяжело, самому коробку снимать. Итак, вот развалился планшайба. С виду все хорошо. А с этой стороны смотрим. Вот трещина. Вот трещина пошла. И она все. Поставили бушный маховик.